Всем привет, дорогие друзья, с вами Макс Гейм, и сегодня я решил построить такой механизм, как печка, работающая печка, которую можно включить и выключить. И что ж, давайте посмотрим, как она выглядит. Здесь мы видим, сразу же нам бросаются в глаза две кнопки. Первая кнопка активирует нашу камин или печку, как хотите, так и называйте. А вторая, деактивирует, так сказать, выключает, то есть. Итак, чтобы включить, нам нужно нажать на эту кнопку, что мы сейчас и сделаем. Как мы видим, у нас камин включен, и чтобы его выключить, нам нужно нажать на эту кнопку. И вот, как мы видим, он выключен. Также можно проделать это много раз. И что ж, как же построить этот механизм? Для постройки этого механизма вам понадобится редстоун, кирпич или любой другой блок, раздатчики, две кнопки, два этих адских кирпича, одна ступенька прутьев, ступеньки прутьев, две зажигалки и пузырьки с водой взрывные. И что ж, подождите. Давайте я возьму кирпичи. Да, вот. И чтобы нам это сделать, сейчас, подождите, как это у меня тут, раз, два, три. Угу. Чтобы нам сделать такой механизм, нам для начала нужны кирпичи и поставить их вот таким вот образом. Затем ставим два раздатчика, чтобы они смотрели на нас. И дальше проделываем то же самое. А здесь можно для декора укрыть прутьями. Далее делаем яму на два блока. И заставляем ее адскими этими кирпичами. Адским камнем. Тот, который всегда горит. Так, дальше. Дальше здесь мы поднимаем это все еще на один слой, так сказать. Дальше. Ставим вот здесь мы убираем. И здесь мы вот то же самое убираем, эти два блока. Затем берем кнопки. И ставим здесь вот таким вот образом. Далее. Так, сейчас, подождите. Проводим редстоун. Ставим здесь блок. Что, не работает? Нет, все работает. Ну ладно, сейчас проводим редстоун. Да, еще вот здесь надо закрыть. Желательно. Проводим редстоун вот таким вот образом. Вот, просто повторяйте за мной. И вот так вот. И по этим ступенькам мы проводим его. Вот так у нас должно получиться. Так, далее. Еще можем вот здесь блок поставить. Ну ладно. Так, далее берем раздатчики и ставим их прямо на нас, чтобы они смотрели вниз. Вот таким вот образом. И наш механизм почти готов. Но только надо... Подождите, все-таки этот блок лучше надо убрать и провести по этим раздатчикам редстоун. Чтобы проверить, как они работают, положите в один из раздатчиков любую вещь и нажмите на эту кнопку. Если она выпадет, значит у вас все работает. Если не выпадет, неправильно, вы сделали. Так, дальше. Ой, нет. Да, дальше проводим редстоун с этой стороны. Здесь предельно просто. Проводим на этих раздатчиках редстоун. Это, если честно, предельно просто. Блин, тут соединилось. Как же нам это сделать? Сейчас, подождите, не надо, чтобы соединялось. Подождите, может как-то... Да, я пока что сделаю так, потому что,
вот так вот сделаю. Вот, пока что так сделаю. А то я не знаю, как там у меня получилось. Ну, не знаю, короче. Вот так мы сделали. Подождите, а работает? Да, работает. И вот, проверяем вот эти вот раздатчики. Ложим туда любой предмет. И да, он выкинул, все работает. И что ж, далее мы должны взять зажигалку и положить вот в эти нижние раздатчики. Вот, а в верхние нам нужно положить обычную взрывную колбу с водой. Сейчас, вот, взрывающаяся колба с водой. Вот она. И вот наш механизм готов, только осталось его как бы так поддекорировать, что ли. Так, ну, навести, короче, порядок. Так, дальше вот здесь мы вот так делаем. Ну вот. Сам механизм как бы уже готов. Так что вот. Вот механизм готов. И вот что у нас получилось. И что ж, давайте проверим уже наш механизм. При нажатии этой кнопки, как я уже говорил, у нас это зажигается адский камень. Вот он у меня в руке. И при нажатии этой кнопки левой у нас все деактивируется, то есть выключается. И вот, как мы видим, механизм работает. Ну что ж, кому понравилось данное видео, ставьте лайки. И всем до свидания, всем пока.